Вкусного всем! Малоизвестная, но по-своему самобытная кухня Африки вполне по нашему европейскому вкусу. Одно из популярных блюд, в частности в Западной Африке, сенегальская ядца. Курица, которую маринуют и готовят в большом количестве лука и лимонного сока. Она, конечно, имеет кислинку, но вполне нежную. При этом нежность самой курочки, видимо, благодаря большому количеству лимонного сока, вообще чрезвычайная. Продукты несложные. Вы сможете увидеть список в конце видео и в описании к нему. Для приготовления я выбрал курочку целиком, небольшую, у которой будем использовать крылышки. Вот так легче всего их отделить. При этом обратите внимание, мы удалим последний сегмент. В нем нет мяса. Конечно же, ножки. Сделаем надрез до косточки. Затем выломаем всю ножку в суставе чтобы легче отделить ножку от тушки. Кстати, зачастую в приготовлении участвуют только две ножки и грудка целиком. И самая мясная часть, грудка. Прижимая нож к косточкам тушки, делаем надрез до центральной разделительной кости на грудке. А затем, сделав надрез вдоль нее, вырезаем целый кусок половинки грудки. Также отделим остальное. А стов готовить не будем. Отправим его на другие блюда. Суп или бульон. Каждую половинку грудки еще дополнительно разделим на два куска вдоль. Также разделим ножку на голень и бедрышко. То есть кусочки среднего размера требуются для яс. Второй из наиглавнейших ингредиентов лук. Довольно много. Штук 5 луковиц. Крупных половинки которых мы нарежем тонкими полукольцами. Вообще зачастую тут два способа нарезки. Так как мы весь лук или половину лука измельчить в пасту для маринада, а половину нарезать полукольцами. Оба способа в равной степени распространены. 4-5 зубчиков чеснока измельчим или раздавим. Я предпочитаю измельчать, как по мне вкус и аромат чеснока тогда больше передается блюду, не исчезая в процессе приготовления. Перец чили, один перчик. Если вы категорически против острова, не используйте, но острова с ним не будет. Если только вы его не будете есть. Зато он даст совсем легкую перечность, стимулирующую аппетит. Круг нарежем, мы будем его то удалять, то добавлять. Кстати, аутентично: это перец Хабанеро или халапеньо, либо можно заменить полуторами чайной ложки хлопьев острого перца. Имбирь, кусочек около спичечного коробка размером. Не обязателен, но весьма часто в этом рецепте. И он, как и чеснок, придает совсем легкую-легкую нотку, без которой будет совсем не то. Натрем на терке в пасту. Третий, наиважнейший ингредиент это лимон. Точнее его сок. Требуется полстакана сока. Как правило, для этого достаточно около трех лимонов. Я выдавливаю с помощью ручной цитрусовой соковыжималки ложкой было бы дольше. И да, лучше свежевыжатый сок, а не концентрат. Так нежнее кислота, а сока необходимо много. Подготовим маринад, лук весь или только пюре, если вы измельчали половину лука в пасту, измельченный чеснок и перец крупными кусками. Пюре имбиря, Весь лимонный сок, то есть полстакана, столовую ложку уксуса, две столовых ложки горчицы, тут видно влияние европейской кухни. Уксус и горчица часто встречаются, но не обязательно. И четверть стакана растительного масла, в идеале оливкового, из специй только две чайных ложки сушеного или свежего тимьяна. И щедро щепать соль теперь вымешаем это добавим курицу покрыв всю ее луковым маринадом и отправим мариноваться от трех часов до полусуток в холодильник периодически перемешиваем я достал на следующий день маринад с курицей Затем вынул из маринада курочку, очистив ее от кусочков лука. Тут лук, нарезанный полукольцами, удобнее, чем паста. Отдельно достанем перец. У каждого из этих составляющих маринада свой путь. Лук пока отставим в сторонку. А курочку посыпем солью и перцем. С двух сторон мы будем ее предварительно обжаривать на глубокой сковороде или сотейнике. В Африке же чаще всего жарят на углях, на мангале. Жарим на масле, на очень раскаленной сковороде, партиями. Это для того, чтобы придать корочку, но не тушить. Жарим минуты по 2-3 с каждой стороны. Параллельно поставим разогреваться духовку до 180 градусов. Дожарим остальное. Затем уберем курицу, и добавим в сковороду лук. Без перца. Обжарим минут 5 на большом огне. Затем снизим огонь до среднего и потушим лук еще минут 10. Перемешивая под крышкой. До карамелизации лука, когда он станет мягким и карамельного цвета. В луке содержится сахар, и он как раз выделится при этой жарке и сгладит кислоту сока. Придав сладость. Далее готовим в сотейнике для запекания с крышкой обязательно. Если у вас предыдущий сотейник подходит, можно и в нем. Выкладываем сначала курицу, затем сверху выкладываем лук, разровняем, покрыв курицу, в центре выложим перец, чтобы не весь соус затем стал острым. Хотите более острый, распределите по сотейнику. Заливаем бульоном 400 мл. Возможно использование воды, но бульон в разы лучше. У нас есть рецепт бульона Фюме концентрата, позволяющего в любом количестве получить домашний наваристый бульон. Остов, что был в начале, пойдет как раз на его производство. Подсолим. Закрываем крышкой и отправляем в духовку на 1 час 20 минут. Температура либо 180, если вентилятор, либо 200, если обычная духовка. Достали из духовки и сразу подаем. Как правило, гарнир, рис или булгу. На него выкладываем соус из лука, а сверху курицу. Осторожно, она такая мягкая, что разваливается. Украшение лучше всего кусочки оливок. Мягкая кислота и необычайная нежность. Сахар не добавляли, но карамелизация лука сгладила избыток кислоты сока, который в свою очередь сделал мясо чрезвычайно нежным. Вкусненько, кисло-сладко и очень нежно. Приятного аппетита! И заглядывайте к нам. Есть много интересных рецептов, а будет еще больше. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!